быстро на тонком тесте от компании доставки Берега. Для этого нужно было позвонить ко мне в эфир. Этот пункт выполнен. Алексей, здравствуй. Давайте послушаем Михаила еще. Михаил, здравствуйте. Здравствуйте. Слушаем вас. Константин, добрый день. Ебануться, блядь, пропустил нахуй. Наша страна готовится к проведению первенства мира. Есть. Бля. У меня на видео все записалось. Yes. Так, у меня на глазах авария произошла, давай перезвоним. Блядь, ты типа охуели, ёба! Пиздец, блядь. Твою мать. Смотри, что. Ты что, не видишь? Я хожу в Южной ступени, мне этого хватило. Вопрос хотел задать. Реально, оба. Нихера себе. Таможни подчеркнули, что проверенные образцы взяты из партии оригинального напитка. Суррогаты американский алкоголь на территории региона не попадал уже 1,5 года. Куда он едет? Ой, мамочка. Ебать ты долбоёб. Ебать. Господи. Все нормально? Блядь. Пиздец, блядь. Я ебу, блядь. Please don't hold me